грунтовым поверхность. Угу. Так, загрунтовываем, да, все это Да. грунтовочкой. Грунтовочкой. Интересно. Так, вот здесь Надеюсь, не отвалится. отвалится, еще приклеим. На гвозди прибьем. Так, а оно что, уже там высохло? Я не понял. Это... Что за грунтовка? Давай ее покажем. Что за грунтовка такая? Вот такие вот кирпичики мы подобрали. А, это камушки. Это камни, как бы под камень. Вот. А где кирпичики-то? Кирпичики вон там. А что ты смотри, какой-то серый цвет, нет, мне кажется? Ну, он какой-то грязный, да. Ну, ничего страшного, где-нибудь сзади там прилеплю. А, нет, Ну, или что? он типа такой должен быть. Да нет, он Нет? белый, чисто белый. А, Так, надо сейчас такую дырку. Туда стекло. внутрь прям в столешницу, что ли, стекло? Ну, или в столешницу, да. Или под столешницу. Ага. Как получится. Если получится хорошо выпилить и обработать этот край, то можно вниз туда. Ага. Ну да, то есть столешница с дырой здесь. Там стекло будет. Угу. Хотя не знаю, надо ли будет это. А может и не надо Не будет. факт. Сейчас посмотрим. Ну-ка. Как-то вот так. О. А лепить надо не с самого низа, вот чтобы камень на камень как бы так? опирался. Мгм. Да я просто хочу, понимаешь, что тут придется, может, подпиливать. А здесь, если вот, понимаешь, тут какой-то, а тут будет красивее. Чтобы рисунок был? Да, там я, может, оставлю небольшой, знаешь, чтобы плитка, вот если двигаешь, если плитка чуть будет, ты двинешь, она и отвалится. Чуть-чуть небольшой там вот оставить, там 5 миллиметров, знаешь, такой, потому что он на полу будет, и начнешь двигать, если он чуть-чуть будет туда вот вниз. А, я поняла тебя. То есть Ну вот да, так. да. Ты двинешь, а она отвалится. Ага. Поэтому вот там оставить, ну вот так там будет не видно. Ну да, немножко должен быть. Потом ты пол будешь мыть там, да, чтобы туда это, на камень. Ну, мы ее еще, конечно, обработаем. А здесь все-таки самая красота-то здесь. А вот здесь будет нависать как бы камень, же, да? ну, немножко, не камень. Ну, столешница. Столешница вот так, да. Ага. Ну, вот так она будет, да. То есть вот. Так вот. Короче, будем прилеплять. Или вот так с угла начну. Наверное, с угла. Вот так. А рисунок надо подобрать, чтобы вот Не. камень как бы к камню подходил? Сюда прилепим. Здесь уже вот так пойдет. Здесь так. Здесь вот так. Короче, чуть-чуть осталось. Днем-то я не буду разводить эту халабу. Вот так. Видите? Наверное. Ну хотя бы чуть-чуть. А может я пылесосом буду сразу прям собирать? Да ты заколебешься его. Нет, потом пылесос забиваться. А, Ну там вот так уже мелкую соберем. Так, сейчас надо еще поместить. Камень вот сюда пойдет. О! Или вот так. Или вот так. Пофиг. А! Это будет первый камень. Главное, еще не туда не налепить. А что там можно не туда? Куда-нибудь. Короче, вот так, наверное. Ну-ка, мне еще камешек. А может их как-то примерить все вот? Ну, блин, все заколебешься. Неинтересно. О, вот так. Допустим. А я потом краешки дремелем обточу. Вот эти вот. Да, не... Ну, чтобы они, знаешь, были такие закругленные. То есть вот так вот, да? Понимаем. Карандашик. Весь процесс. Так. Что, водички сюда?
на глазок. Воду ты какую льешь? Теплую или холодную? Без Да там разницы? пофиг. Теплую. Полусидя. Значит, что я хотел? Что, заново грунтовать надо, да? Да прям. Что тут грунтовать? Здесь камня не будет. А, ну я ж все время забываю. Мгм. Его надо подержать. Кого? А, чтобы он подзастыл? Потому что камень. Надо еще чуть-чуть сюда подсыпать. Он как держит, сейчас начнет камень съезжать. Дед Мороз. Ой, ой. Так, водичка. Вот такой он должен быть, да? Как густая сметана, да? Как масло. Ну, тебе Сейчас прям просто- миксер нужен уже. Конечно. Что? Да пусть постоит еще. Он будет затвердевать. Ну, в течение часа. М. Я за час-то эту использую штучку. Что думаешь? Вот так вот. Вот так вот. Бутерброд. Бутерброды. Бутерброды, бутерброды. Вот так вот. Один. Ну что, вот так? Вот так. Где-то вот так. И что, он прям приклеится? Ну, сейчас подержу чуть-чуть. Давай я подержу. Не, подожди. Наверное, и повыше, наверное. Взять, что ли. Наверное, повыше надо все-таки. Да? Так. Да. Надо повыше чуть. А он уже приклеился. Да ты что, серьезно? Так быстро? Ну, так он, да. А, ну ладно, ничего. Нет, надо все-таки его. Да? Ты смотри, я ты говорю. Ух ты. Съедет. Ну, вот так, Слушай, и запрыгнется. не С не этой штукой. оторвать, да? Двигается еще. Ну, сейчас она... Так, короче, тут как раз тут рот есть. Небольшой. Держать, нет? Может, подержать Ну чуть-чуть? так, чтобы он, знаешь, что, не съезжал. Да, сейчас он прям буквально за Ну минуты да. 3 схватится. Ну-ка, я сейчас... О, вот так, да, идеально. О, и это вот так вот будет. Идеально. Это сюда пойдет, это не будет. Так. Что, и он, может, уже, если не съезжает, так... Ну, в общем-то, он крепко сидит. Ну, все, отпускаем. Довольно-таки. Как он схватывается. Просто мастер намешал такой раствор, что уже, как говорится, дело мастера боится. Камешек, да. Ну да. Точно. Ай. Ну-ка. Так, как я планировал, вот так? Вот так. Нет. Вот так? Ага. А, Вот так вот. так, если тут камень, значит, чуть-чуть его, наверное, вот так надо будет. Ну, где-то вот так, на такой вот толщину. Я думаю, будет хорошо. Ага.
такое ощущение, что вот здесь не промазалось как-то, не прилепилось. Есть такое? Есть немножко. Но я не хотел, чтобы она через швы вылезала, как там. Да никуда может, он, и слушай, ничего. никуда он не денется. Он там Ну так да, он будет. вообще приклеится просто Да. уже в одном месте. И то, что там где-то щель небольшая, думаю, это не страшно. Ну, главное, здесь посередине сделать нормально. Все, держится. Правильно сюда подошел. Ага, Клей. давай. Как-то вот так. О! Ты бы тогда, может, делал так, чтобы здесь вот влезло целое, А я там чтобы не какую-нибудь пилить ничего. какую-нибудь подберу. У меня сейчас нету на примете пока ничего. Держать? Да? Ну смотри, вот между ними прям чуть-чуть вот зазорчик остается. Давай сдвинем, пока не поздно. Угу. Ровнёхонько. Ровнёхонько. Вот так. Здесь я все равно буду рахтовать. Угу. Ну, Угу. куда ты денешься, он когда высохнет, как каменный. Так, твоя голова тут не нравится. Вот так, вот так. Вот так. Все. Висит. Случайно. Слушай, правда, как подошло-то прям идеально. Ну, по ширине. Так, так. Мам, я снимаешь или не снимаешь? Снимаешь? Что, боишься в кадр попасть? Не боюсь, папа. Я никуда не денешься. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот так. Как мы так с размерами угадали, а? А? Как мы угадали так с размерами, что прям ровненько камушки подходят? Да случайно. Знаешь, там на 2-3 сантиметра больше, и пришлось бы уже пилить. Еще придется все равно. Там. Это пока укладывают те, что подходят. А, ну тогда ты имеешь в виду по ширине у нас как бы. Да, да, в Удачно. плане... Прямо в 3 ряда. Мгм. Вот так. Малыши. Так, а у нас Ну-ка. и этот не А, да, смотри-ка, сильно выпирает. чуть-чуть. Ну ладно. А что потом? Пока будем приклеивать вот сюда. О, тут прям супер подходит. Ой. Лев, не надо бегать, Лев, тут грязно. Ну, папа, я аккуратно.
Так. По-моему, щель какая-то большая. А, вот так. Он съезжает. Если нужно приклеить что-нибудь А, снизу. держим, держим, держим. Так, ну-ка, вот это не подойдет. Ну-ка. Подходит, нет? Должен подойти. Ну-ка, что это он? Чуть-чуть. Что это он? Надо его на чуть подставить. Угу. Какой-нибудь подставочку там его. Не сломать тут ничего нигде. Блин, где тут занялся? Что, прям пакет целый подсовывать? Ну да, чтобы... Угу. Сейчас я возьму. О, вау. Вот так? О. Опс. Ну что, подходит? Угу. Вот. Так, вот этот что-то у нас как-то... Ничего страшного, здесь я потом говорю, обточу. Мгм. Есть камень где-то это. Ну да, у нас такой не супер. Все, конечно, ровно, но отлично. Да ничего страшного, это, я Да. говорю, это Так я- для камня, по-моему, это да, даже я и там, интереснее. я там подтачивать буду все равно вот эти уголки, чтобы они были немножко закруглены и не такие вот торчали. Мгм. А он хорошо стачивается, этот камень, он гипсовый, вообще там легко.